Hare
Друзья, приветствую вас на нашей трансляции на Радха-ятре. Очень многолюдно здесь. Буквально вырвался из толпы Киртан. Поэтому сегодня в основном без комментариев. Сегодня погружайтесь, смотрите на эту масштабность мероприятия. Радха-ятра, посвященная приезду Шрилы Прабхупады. С момента приезда его прошло 50 лет. И этот день празднуют итальянские преданные, устраивая такое грандиозное и масштабное мероприятие. Очень много народу. Давайте посмотрим также на Матаджи. Примерно вы уже представили масштабность и сколько людей здесь. Старшие преданные, ученики, я уверен. Также Шрила Прабхупады здесь присутствует. И наша группа Матаджи. Вот таких вот красивых, разноцветных сари. И очень много людей, которые просто прохожие люди. Также много преданных, много, как видите, хинду. Когда? Трансляция в смысле? Grazie. Ну что? Трансляция. Ну, конечно. Отдельно в смысле? Ну, если только телефон дадите какой-то. У вас нету телефона с собой?
меня есть телефон. Я же просил мне дать. Так, у нас спел Джанардана Прабу, вы наверняка уже знакомы. Те, кто не успели познакомиться, можно посмотреть записи, еще раз киртан послушать потом. А сейчас продолжает воспевание канта Рукмини. Особая милость воспевать на таком празднике у наших преданных с нашего тура. Это тоже со стороны преданных итальянских, приглашающих, большое доверие оказывают нашим преданным, вдохновляются нашими харинамами. Сейчас, к сожалению, пройти к божествам просто не представляется возможным. Получить даршу, но в начале трансляции я показывал гора Нитая.
Да, просто получается очень такая массовая проповедь, очень много фотографов, людей, которые снимают и дальше будут публиковать видео, фотоматериал. Также это придает такая проповедь авторитетности, снимаясь в центре, по сути, самого Рима. Вот такое вот место позволили использовать. Это удивительно, как Господь проявляется. В общем, смысл данного видео, чтобы вы поддержали его, распространили всем друзьям. Давайте как можно больше собирать просмотров. Ставьте лайки, делитесь трансляцией, потом записью, кто будет записи смотреть. В общем, мне кажется, все ясно и так, без комментариев. Цыганский табор. У нас
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hare
друзья, вот такое вот было трансцендентное безумие просто. Вот Даршан Шилы Прабхупады, Господа Баларамы, Субхатры, конечно, Патита Паваны, с вами Джаганатхи. Да, конечно, когда много людей собираются и вот в таком количестве, и есть люди, которые первый раз слышат это имя, это такая, конечно, такой транс вообще мощный. Ну что ж, походу вот на этом яги заканчивается. Но еще непонятно точно. Но в любом случае мы запечатлели. Это было сложно с точки зрения трансляции. Наверное, одна из самых тяжелых трансляций, потому что ну, просто толпа людей в центре, где особенно Киртания. Вообще невероятно даже туда приблизиться. Но в начале, там, в середине мы поснимали и Киртаны, и Джанарданы, и Канта Рукмини Матаджи. В общем, надеюсь, те, кто подключились, они так ощутили эту мощь и получили, я уверен, благо. Если есть возможность, послужите распространению данной трансляции, дабы продвигалось сознание Кришны больше и больше и больше. И больше людей становились сознающими Бога в разных традициях, в своей традиции, которая им ближе. Идея в том, что мы должны в эту эпоху, в это время воспевать святые имена. Это самый основной процесс Хари Кришна Махамантра, который дал Господь Чайтанья. Она несет в себе самое большое могущество, которое может получить человек для очищения своего сознания и сердца. Видимо, ягья продолжается, она, наверное, закончится с места, где мы начали. Ну, где-то еще минут 20 осталось Киртана. Давайте попробуем еще поснимать где-нибудь.
Давайте ближе подойдем к Шриле Прабхупаде. Сегодня этот праздник в честь его приезду.
очки и соберу там такую. Давайте я сниму тогда. Там много всего. Я 10 килограмм где-то таскаюсь.
Hare
Да, друзья, вот и завершилась наша сегодняшняя ягья. Ох, это было, конечно, очень-очень незабываемо. По-настоящему было мощно. Святое имя – это путь к победе, это путь к совершенству. И эти киртаны, эти танцы, они дают понять, что вот мы можем всю свою энергию занять в служении Господу, просто воспевая, танцуя. И это может быть настолько вовлекательный процесс. И самое главное, этого хочет Господь, чтобы мы вместе собирались, воспевали, прославляли Его имена. И в конечном итоге вернулись домой, в духовную обитель. Это желание Господа, чтобы мы становились счастливыми, постепенно возвращались в духовный мир и помогали вернуться всем живым существам назад домой к Богу. Спасибо всем за то, что были, присутствовали. Примите мои поклоны и до новых встреч на Харинамах, улицах Москвы. Сегодня трансляцию провел для вас я, Захар. Сегодня не было комментариев, особо о философии, но все было и так понятно. Иногда должны быть и такие трансляции, эфиры, где вы можете сами погрузиться. И в конечном итоге мы запечатлели таким образом историческое событие Радха-ятру, которая посвящена была приезду Шрилы Прабхупады. Прошло ровно 50 лет с его приезда именно в город Рим. Хари Бол, друзья, до новых встреч. Всем спасибо. Хари.